Затронут. Ну давай. Может с места, если. Ну, если Вадик, а так услышат лучше. А не, я оттуда начну. Начнем с самого начала. Я мент. 2001 год пенсия. Первый состав Беркута, первый состав Сокола. Нас ушло воевать 6 человек с 90. Это Добробата 14 год. Что касаемо Богдана Амельяновича, я когда уходил, Набрал куман на телефон, Я говорю, Саня, если есть там возможность какие-то очки, не очки, ну бог его знает, что там будет, никто не знал. Конец мая, начало июня 2014. Вот Анна Мильянович сказал, мы дам больше пропивки. Это как бы что так. Но ну, это не характеристика, это как бы... Да? Как бы так. Да. Я... Стоп. Я как пока нравится. сказал за очки. Дальше. Я посол. Значит, что касаемо теперь Есенина. <ты> ну как брехня? Давайте так. Сюда, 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 сюда. Сюда. Сюда, сюда. Вот сюда. Сюда я, сюда. Сюда. Я, я, будем будем я сейчас хочу спросить у вас всех советов. Все где-то там были. Кто-то воевал, кто-то не воевал, но все были там. Везде могло упасть, могло за 30 километров упасть, потому что град летит гораздо дальше. Скажем, это уже достойно чего. Поэтому тут вопрос. Я когда пришел сюда еще перед значит, после батальона. Было у меня три месяца перерыва волонтерского. А потом я погнал куски мяса сюда вывозить, наших пацанов, разбитых куски. Все это бесплатно, потому что Муженко сказал, получать за это деньги, это коррупция. Поэтому мамы, которые сейчас начали улыбаться, слава Богу, я смотрю на них, плачу, и слава Богу, что они начали улыбаться через два года. Потому что два раза на без сына хоронить, тоже классно. Так отсюда у меня вопрос. Я попал на вот это гребаное Есенина, когда еще не было слова «атошник», еще какая-то херня, блин, которая воевавших, там слова не было. Там еще забором только половина загоражена была. Панасюк тогда позвонил, говорит, там какая-то фигня творится, там дети выскочили и бабы выскочили. Подъедь, посмотри. Я поехал посмотреть, что же там такое творится, блин. И получил плюху от пяти спортсменщиков. Так мне уже 48 тогда было, блин. А спортсмена по 25. Два дня здоровая. Одного, второго может быть и а Но 5 это для меня до хрена. Ребро не сломали, но пробили, блин. Я месяц в гуще отлежал. Значит, ни Миронюк ко мне покаяться не пришел. Не пришел, не сказал, маскабель, Валик, я, я тут там, пацаны мои, не правы, в чем-то были, блин. Как бы так. Там забора не было, там стройки не было. Ты хочешь сюда пойти, отошник, блин. Там было сказано слово отошник. Так закопайте этого гребаного отошника, чтобы не трендело тут, блин. Это по поводу квартир Есенинских. А потом возникли квартиры Есенинские. Но я не этого гребаного блин. Вред... Миронюка не видел, ни у себя в больнице там, ни вообще нигде. Он не спросил, вообще вы, где покаяться перед тобой, как бы вот это все. уголовное дело вот это криминальное проважено, два не года. Ни наши менты, ни вот эти, ни СБ ни хрена не делают. Так никому спасибо сказать. Там не было слова а там не было слова война. Я бы заткнулся по войне, я и молчу по войне, потому что у меня мамы в глазах погибшие. Я их гораздо чаще вижу, чем мы все вместе взятые. Я оттуда уехать не могу, потому что так я никто не жалуюсь. Сейчас спрашиваю вашего совета. Мне сейчас что делать с этим Есениным? А в чем мне жаловаться? Мне жаловаться не в чем. Руки, ноги целые, слава Богу. Я делаю свое Владимир, Я предлагаю вопросы. Теперь ваш совет. Что мне делать с Есениным? Скажите, пожалуйста, можно я? Да, скажите. Я вас уважаю, я вас знаю. Это вопросы. Да, действительно, на сегодняшний момент случилась такая ситуация. Но эти квартиры уже построены, так? Их надо разрушить, по вашему мнению. Да. Вы... На сейчас счастье не будут. Нет, э, я да вам отдам не свое. Нет. Вы знаете мой принцип. Я отдам себя, я отдам вам. Мне вопрос? не надо. Я свое отдам нет, Диме с Потому что четвертый год ну, войны. Он после... не У меня тоже трое детей. Вы знаете, кто я. И тоже у меня, да. Э, вопрос. Разрушить это все? Слова АТО тогда не было. Тогда был бандитизм. И было желание построить бешеная квартира за бешеные бабки на пустом месте. На арендованном пустом месте. Вот поэтому, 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 вот поэтому мы туда и вклинились, и вклинились. поэтому там появились отошные квартиры. Потому что мы туда вклинились и сказали, будет вот так, а не как по-другому. Да я понял. Я куплю украденную машину, скажу, я доброчинный Я Вадим, давай, давай я. этот вопрос еще Поэтому, питание давай, ты что ты мне мне думаете? Смироняков. Тихонечко грохнуть его или как? Посоветуйте, военный. А то тогда не было сказано. А я пиздюлину выгреба сама не хочу. Пластида, я пластида. Все, я давайте, с Я да. А что, да. А я тоже готов. что мне делать, когда мне да. говорят, да. а что активисты Ну на моем больничном квартире всех хорошо. Причем здесь ваша Вот то. Что вы делаете? Что вы делать? Так,